Привет! В этом видео мы поговорим про два типа сайтов и вашу экспертность. Узнаем, откуда берется трафик на сайте и где взять подписчиков. А также поговорим про партнерские программы и узнаем, сколько реально можно заработать на сайте. Меня зовут Андрей, это канал Storn, где мы говорим про различные аспекты блогинга. Поехали! И в этом видео мы не будем говорить про одностраничники, потому что одностраничные сайты или лендинги в 90% случаев делаются для того, чтобы продвигать свои товары или услуги. Нас же интересуют вопросы заработка непосредственно с сайта, без своего продукта. Если у вас нет своего продукта, физического или информационного, но вы хотите зарабатывать на собственном сайте, то это видео для вас. Досмотрите это видео до конца, чтобы узнать, сколько реально можно заработать на сайте. И напишите, пожалуйста, свой вариант в комментарии. Только не отлистывайте к концу видео, а давайте сделаем честно. Вы напишите свой вариант, а я в конце видео расскажу вам реальную историю. Но давайте к делу. При создании сайта важно ориентироваться на потребности читателей. Дайте структурированную информацию или развлеките, тогда вы быстро наберете лояльную аудиторию. А именно аудитория нам нужна в любом случае для заработка на сайте. И условно сайты можно разделить на два типа. Сайты, сделанные для людей, это сайты с оригинальным авторским контентом, которые помогают решить читателям их проблемы. И сайты исключительно для заработка. В них нет никакой полезной информации, она просто скопирована из разных источников. Такие сайты специально оптимизируются под поисковые алгоритмы, чтобы быть как можно выше в поисковой выдаче и получать дополнительный трафик, дополнительных читателей из поисковых систем. Но сейчас поисковые алгоритмы настолько умные, что тратить время на создание сайтов второго типа просто не имеет смысла. Лучше делать сразу, сосредоточить свое внимание на полезных сайтах для людей. Лучше тратить время на подготовку действительно качественного материала. Например, вести личный экспертный блог. Кстати, про то, как вести блог, я уже записывал видео на своем канале, ссылка будет вот здесь. Раз уж мы заговорили про экспертность, вы мне можете возразить, но ведь я не эксперт. Ну а кто из нас, собственно, эксперт? Понятие экспертности очень сильно изменилось за последние годы. Но вообще экспертность в любой области достигается изучением теоретических основ и практикой. Думаю, что автослесарь с 20-летним стажем все-таки эксперт в своей области. А любая домохозяйка, наверное, эксперт в приготовлении пищи. Да, может быть не технолог, но свой экспертный блог кулинарный она вполне спокойно может вести и давать советы, основываясь на своем многолетнем опыте. И эти советы реально могут быть полезны для других людей. Опытная вязальщица, которая всю жизнь вяжет, однозначно эксперт в области вязания. Потому что по вязанию вообще нет никакого образования, и это, можно сказать, хобби, которое каждый осваивает так, как умеет, да, на основе книг или видеоматериалов, но тем не менее здесь опыт решает реально много. Ваш основной вид деятельности или ваше хобби вполне могут стать основной темой для экспертного блога. Я много раз сталкивался с такой ситуацией, когда бывает беседуешь с человеком и говоришь: а как ты это сделал? Он говорит: да, ерунда, проще некуда. Потому что для него это само собой разумеющееся, а для меня это что-то волшебное. Я просто не понимаю, как можно это сделать. И вполне вероятно, чтобы достичь такого уровня, когда можно сказать: да, это все легко, все понятно, человек потратил не 1 год. Человек практиковался в этом направлении несколько лет. Поэтому он достигает мастерства, и для него все кажется само собой разумеющееся, все кажется очень легким, понятным, но это совсем не так. Всегда найдутся люди, которые только начинают свой путь в каком-то деле, как и все мы много лет назад. И если вы поделитесь своими знаниями, расскажете, как пройти к результату короткой дорогой, то вас 100% будут читать и смотреть. Также есть вариант делиться с другими людьми знаниями в той области, которую вы только сейчас осваиваете. Так вы решаете сразу 2 задачи. Во-первых, поможете начинающим. Во-вторых, упорядочите свои знания, ведь вам придется как-то излагать материал, а для этого все надо разложить по полочкам, систематизировать, определить, что рассказывать и в какой последовательности. Кстати, я сам веду блог именно для того, чтобы упорядочивать свои знания и обращаться к ним, когда что-нибудь забуду. Поэтому, если вы стоите на распутье, делать свой блог или нет, однозначно делайте. Делитесь с людьми полезными материалами в том, в чем вы разбираетесь. Или описывайте свой путь и закрепляете те знания, которые получаете на практике. Скорее всего, они могут быть полезными для тех, кто также только начинает, но находится на несколько шагов позади вас. Окей,
Сайт или страничка в социальной сети – это, конечно, хорошо, но кто-то должен это все читать. Как люди узнают, что у вас есть такой замечательный блог? А если вас будут читать только ваши друзья и родственники, то в этом будет мало смысла. И тут нужно для себя принять одну очень важную вещь, принять ее в самом начале вашего пути. Примите то, что читать ваши статьи или смотреть ваши видео могут и должны люди, которых вы не знаете. И да, вы не всем можете понравиться. Во-вторых, все люди разные. Кому-то нравится, чем вы будете делиться, кто-то просто будет проходить мимо, а кто-то будет вас комментировать в негативном ключе и давать ценные рекомендации, как и что вам нужно делать. И да, у вас будут хейтеры. Хейтеры – это люди, которые пишут необоснованные, негативные и токсичные комментарии. Старайтесь не вступать с ними в перепалку, отстаивая свое мнение. Относитесь к этому философски. Это ваш блог, ваше пространство, и только вы решаете, что там будет. Но как же привлечь людей на свой блог? И да, в том числе и хейтеров. Да, сначала придется поработать. Нужно вести свой блог постоянно и не делать больших перерывов между публикациями. Во-первых, ваши читатели привыкнут к темпу выхода материалов. А во-вторых, вы привыкнете к ведению блога. Это должно стать просто частью вашей жизни, как чистка зубов. Я думаю, что все это точно делают как минимум 2 раза в день. Но не стоит тратить на блог и очень много времени. Нужен баланс. Иначе вы его возненавидите и бросите. А все потому, что в начале пути ваши усилия будут гораздо больше, чем отдача. Вы будете думать, что все это никому не нужно, в том числе и вам. Но тут важно не останавливаться, а продолжать. Причем не просто продолжать как работник конвейера, но и пересматривать, перечитывать свои материалы для того, чтобы с каждым разом становиться лучше. Ведение блога – это процесс постоянного совершенствования и улучшения. А набрав достаточное количество материалов, что я понимаю под достаточным количеством материалов? Сейчас покажу слайд, и если хотите, поставьте на паузу. Это мое личное мнение о том, сколько минимум должно быть материалов на вашем сайте или блоге, с которыми можно потом выходить в люди. Это значит, что придется запускать рекламные кампании для продвижения своего сайта или блога. Да, это стоит денег, но на старте можно обойтись совсем скромным бюджетом, а то и вовсе сделать все бесплатно. Об этом я расскажу в одном из следующих видео, так что не забудьте подписаться на канал и нажать колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. И может быть вы думали, что сейчас я вам расскажу про какой-нибудь секретный способ, как привлечь огромное количество подписчиков. Да, расскажу. Этот способ – таргетированная реклама. Как только вы начнете запускать таргетированную рекламу, к вам сразу начнут приходить подписчики. Самое главное условие – четко определить аудиторию, для которой вы пишете или снимаете видео. Это самое важное правило. Можно обойтись без рекламы, но тогда у вас могут уйти годы на продвижение и набор подписчиков. Один мой друг через 3 года ведения блога добрался только до 1500 подписчиков. В то же самое время другой YouTube-канал, который я продвигал, набрал 17 тысяч. Для информации приведу скриншот со сравнительной статистикой этих каналов. Следующее правило, которое нужно соблюдать при ведении блога – не нарушайте закон. Выбирая тему блогу, обязательно проверьте, все ли там законно. Лучше вести нейтральный блог без возрастных ограничений, тогда вероятность его блокировки будет минимальной. Иначе вы рискуете потерять все в одночасье. Несмотря на свою заманчивость и возможные высокие доходы, некоторые темы лучше обходить стороной. Что это за темы, можно подробнее почитать на моем сайте. Ссылку я, как обычно, оставлю в описании. И да, лучше заниматься своим творческим проектом в правовом поле, не нарушая закон. Итак, мы сегодня говорим, без чего не получится заработать на сайте. Про основные правила мы проговорили, про ограничения тоже. Теперь давайте проговорим про непосредственно механизмы заработки. И я предлагаю остановиться именно на партнерских программах. Другие способы я уже описал в предыдущем видео, если хотите, пересмотрите. Но для всех начинающих я все-таки советую присмотреться именно к партнерским программам, потому что они позволяют начать зарабатывать даже с совсем маленькой аудиторией. И это не работа, где платят один раз за выполненный объем. Это инвестиция, потому что вы сделаете статью один раз, разместите партнерские ссылки один раз, а дальше они будут приносить вам доход постоянно, если вы написали качественную статью и постоянно пополняете, развиваете свой блог, наполняете его другими материалами. С чего необходимо начать? Для начала вам необходим
Сайт, блог или страничка в социальной сети, где можно без проблем делиться ссылками. Подойдет практически все, кроме Инстаграма и ТикТока. Далее регистрируйтесь на сайте Admitats, ссылка будет в описании. Выбирайте партнерскую программу для себя, для темы своего блога. И это, кстати, огромный плюс, потому что вы можете выбирать бренды, товары, которыми пользуетесь сами и о которых вам не стыдно рассказывать. В этом основное отличие партнерских программ от сотрудничества с брендами. Смотрите, когда ваш блог уже представляет интерес, вам могут написать с предложением прорекламировать что-то. Или вы можете зарегистрироваться на бирже блогеров и ждать предложения от какого-нибудь бренда. А в партнерских программах все наоборот. Есть огромное количество предложений, и уже вы для себя выбираете, что для вас более приемлемо, что вам больше нравится и что больше подходит для вашего блога. Выглядит это примерно так. В каталоге есть огромное количество различных предложений. Вы, используя определенные фильтры, выбираете, что подойдет для вашего блога, после чего проходите модерацию и подключаетесь к партнерской программе. Но стоит заметить, что не для всех партнерских программ предусмотрена модерация. Некоторые из них активируются сразу. После присоединения к партнерской программе у вас будет возможность создавать специальные ссылки, которые ведут на сайт продавца, либо на страничку конкретного товара. Это очень удобно, если вы делаете обзор на товар и сразу же даете на него ссылку. Сколько можно заработать в Admitat? Я назову вам конкретные цифры. Если обратиться к Admitat, то в панели управления можно увидеть, сколько всего было заработано на партнерских программах за предыдущий день. И это очень большое число для одного дня. И сначала я думал, что это весь доход веб-мастеров и арбитражников. Однако, когда я вышел из панели управления и попробовал перейти по ссылке, которая как раз и указана в описании, то я увидел сообщение, что это заработок одного самого удачливого веб-мастера за один день. В это, конечно, очень тяжело поверить, но я думаю, что это правда. Теоретически есть, конечно, верхняя граница, и я думаю, она примерно вот в этих цифрах и есть. Это просто миллионы. И на ваш заработок будет влиять очень много факторов. Тема вашего блога, качество материалов, интерес зрителей, аудитория, сезонность. Но долго ждать не придется. Могу сказать точно, что первые деньги я получил с партнерской программы AliExpress, когда написал примерно 15 статей. Согласитесь, это не так уж и много для того, чтобы начать зарабатывать на сайте. Ну а дальше все будет зависеть только от вашего желания создавать и делиться полезностями с другими людьми. Сколько же реально можно заработать на сайте тем, кто только начинает? Я честно рассказываю про свой опыт и показываю, какие цифры получились у меня. Признаюсь, что этим сайтом я занимался спустя рукава и много делал неправильно по неопытности. Так что и цифры получились у меня достаточно скромные. Но теперь я точно знаю, что там деньги есть и их можно заработать таким способом. Вот моя статистика по одной площадке. Как видите, конверсия из переходов в продажи, то есть доля тех, кто перешел по ссылке и купил от общего количества переходов, составляет всего 5 с небольшим процентов. Думаю, что это и есть примерная средняя цифра для начинающих. Тем не менее, даже такой маленький процент позволил мне заработать 6500 рублей. Что я делал? Я просто сидел за компьютером и писал небольшие обзоры на товары с AliExpress, которые я сам купил и которыми сам пользуюсь. Давайте вспомним, что я говорил в самом начале про экспертность. У меня были какие-то гаджеты, и я ими как-то пользовался. Я делился опытом использования в своем блоге. Без прикрас, без обмана. Все как есть, со всеми плюсами и минусами. Я рассказывал и про достоинства, и про недостатки. И это принесло мне 6500 рублей. Да, для этого мне пришлось сделать сайт, потратить деньги на хостинг, сделать его настройку и написать статьи. Но все мои затраты окупились. К тому же мне нравилось это занятие. Я это делал не только для заработка. Я учился настраивать сайт, писать статьи и работать с партнерскими программами. Я узнал много интересного и полезного в этой теме. Итак, как же заработать на сайте? Давайте теперь соберем все вместе. Заработать на сайте может каждый, ведь у каждого есть ценный опыт, даже у детей. Нужно просто перестать мечтать и начать делать. В видео я рассказал свой реальный опыт заработка на собственном сайте. Итак, тезисно главные моменты, которые обязательно нужно учитывать. Делайте сайты для людей. Вы тоже эксперт, только определитесь с темой. Делитесь своими знаниями и опытом. Никогда не врите своей аудитории. Обращайте внимание только на конструктивную критику. Сделайте блог своей привычкой и хобби. И не забудьте про рекламу. Не нарушайте закон и выбирайте только те партнерские программы, которые вам реально нравятся, продукты, которым вы реально доверяете и которые готовы
советовать.